Печи банные в сетке представляют из собой металлическую конструкцию, которая целиком заполняется банным камнем. Печка, конечно же, нагревается дольше, но зато она значительно дольше держит тепло и греет вашу парилку. Это первый момент. Второй момент. Здесь все зависит от того, как плотно вы уложили камни. Если вы заложили мелкие камни достаточно плотно друг к другу, то конвекция минимальна, и это приближает вашу печку к режиму русской бани. Если вы заложили большие камни с большим пространством между собой, это создаст большую конвекцию и приблизит вашу печку к режиму финской сауны. Но, как ни крути, сетка представляет собой достаточно большое количество открытого металла, который нагревается и так или иначе пересушивает воздух в парилке.